Евреям 13, будем считать 15 и 16 стихи. Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы. То есть, плод уст, прославляющих имя Его. 16 стих. Не забывайте также благотворения и общительности, ибо таковые жертвы благоугодны Богу. Мы сегодня говорим на теме жертва хвалы. Жертва хвалы. Очень многие из нас, мы думаем, что мы знаем, что такое жертва хвалы. На самом деле, мы не очень-то знаем. Мы приходим в церковь, прославляем Бога, играем прославление и мы радуемся. Но есть стадию, который Господь хочет понять нас, чтобы мы углубили наше понятие о хвале и прославлении Господа. Вы все знаете, что в этом месяце мы не просим ничего у Бога, мы только благодарим, прославляем и поклоняемся Ему, так? Мы только благодарим Господа в этом месяце и мы прославляем и получаем наши прорывы. Но жертва хвалы, что это значит? Посмотрите на слово жертва. Прославление и благодарение Богу и хвале — это не просто занятие какое-то или церемония какая-то. Это прежде всего жертва. Когда мы приходим к Богу, чтобы сказать Ему: Господь, спасибо за то, спасибо за другое, мы приносим Ему, Он хочет, чтобы это было в виде жертвы. А что такое жертва? Жертва — это когда вы жертвуете что-то. Вы приносите что-то в жертву. Жертва хвалы. Знаете, сейчас, может быть, мы не очень-то понимаем, что такое жертва хвалы, потому что мы не жили в Ветхом Завете. Но в Ветхом Завете люди знали и имели четкое понятие о благодарении и хвале Богу, и что значит принести жертву. Потому что в Ветхом Завете люди по-настоящему на самом деле принесли именно жертву Богу. Именно принесли жертву Богу. И давайте посмотрим, как они это делали тогда, чтобы мы могли понять, о чем Бог говорит нам, и что Он требует от нас, когда Он говорит нам принести жертву хвале Ему. Давайте откроем, пожалуйста, книгу Левит. Левит — это третью книгу Библии. Третья книга. Мы вернемся к евреям, конечно, но давайте пока что откроем Левит. Так? 13 главу, прошу прощения, 7 главу. Левит, 7 глава. И будем считать вместе с вами с 11 стиха по 15. Левит 7, 11-15. Вот закон о жертве мирной, которую приносят Господу, если, 12 стих, если кто благодарности приносит ее, если кто благодарность приносит ее, то при жертве благодарности, есть то, что мы называем жертва чего? Благодарности. При жертве благодарности он должен принести пресные хлебы, смешанные с елеем, и пресные лепешки, помазанные елеем, и пшеничную муку, напитанную елеем, хлеб, смешанный с елеем, кроме лепешки, пусть он приносит в приношение двое красных хлеб. При мирной жертве благодарной, одно что-нибудь из всего приношения своего пусть принесет он возношение Господу. Это принадлежит священнику, кропящему кровью мирной жертвы. Мясо мирной жертвы благодарности должна съесть в день приношения ее. Не должна оставлять от него до утра. Это 15 стих. Посмотрите в 11 стих. Библия говорит здесь: вот закон о жертве мирной, которую приносят Господу. Братья и сестры, во-первых, вы должны знать,
So Веком Завете, благодарит Господа, прославлять Его, или поклоняться Ему, принести Ему жертву, это не альтернатив. Это не добровольное занятие. Это был закон. Вы видите? 11 стих говорит, вот закон о жертве. Не, это есть как жертва благодарности. Благодарение. Это закон был для людей Ветхого Завета принести жертву благодарения. Просто ты обязан это делать. Ты просто был обязан, это просто закон. Служить Господу твоими хвалами, прославлениями и благодарениями. И когда ты это должен делать, это не просто так, что Господь, слава тебе, Иисус, аллилуйя, я благодарю, конечно, спасибо. Аминь. Тогда, чтобы принести даже эту жертву благодарения, нужно было принести еще некоторые вещи. Это было по-настоящему жертву. Знаете, я разговаривал с одним братом, когда мы были в Африке. Он мне задал вопрос, что значит не есть мясо пожертвованное на идола? Он спрашивает, что значит не есть? Как это не есть мясо пожертвованное на идол? Он думал, что мясо они приносят к идолу и оставляют там. Зачем опять говорит не есть? Как африканец по рождению, как человек, кто жил в Африке, я знаю, что такое жертва. Только тогда, когда он задал этот вопрос, я понял, что европейцы не имеют понятия, хотя большинство, не имеют понятия о том, что такое жертва. Они не понимают. Но я, когда я рос в деревне, я еще видел свою бабушку, как она принесла жертву идолам. Поэтому я еще имею понятие, что такое принести жертву Богу в Ветхом Завете, как они делали это в Ветхом Завете. И что это значит? Я опишу вам кратко. Когда здесь Библия говорит, и Бог говорит им, что принесите жертву хвале таким образом, вот так. Что вы видите, что в 14 стихе и 15 стихе речь идет о кровью. То есть, всякая жертва, но солидные жертвы, всегда идут, всякая вообще жертва должна быть пролитая кровью. Эта кровь открывает доступ к Богу. Но в этом случае это может быть кровь овны, или кровь овца, или кровь, животное какое-то. То есть они приносят, если, допустим, я и моя семья приносят Богу жертву, благодарение, мы должны купить овну, допустим. В этой овне подойти на жертвенник. Жертвенник – это может быть любое место, которое посвящено Богу. Вы помните Иаков? Он спал, видел сон, и сказал, Господь, я поставлю здесь жертвенник тебе. Он посвятил это место для Бога. И для Бога, это значит, он будет принести жертву туда. Вот. И ты приходишь к жертвеннику, и колешь, закалаешь, или как это? Закаливаешь эту овну, или овцу, и кровь. Это первая стадия. После этого ты идешь и, разбираешь это мясо, ты как дома вы готовите живое мясо уже, и готовишь как для еды. Амин. Но тут они так делали, но кроме мяса, кроме овны и овцы, нужно еще некоторые вещи. Посмотрите 12 стих. Если вы хотите дать Богу благодарение. Алло, слушайте сюда. Что жертвы, о которой речь идет здесь, это жертвы чего? Благодарение, благодарности. Вы представляете себе, братья и сестры, что люди, которые жили в Ветхом Завете, они не могли просто подойти к Богу и говорить спасибо, Иисус. Аллилуйя, амин. Они должны не дойдет до Бога просто, не дойдет. Потому что тогда и была еще занавес между Богом и человеком. В храме. Ты не можешь просто так сказать спасибо Богу, как мы сегодня с вами. Или просто попрыгать и попеть и говорить, что дойдет туда. Нет. Должна быть жертва, вида жертвы. Аминь. Вот священник приносит жертву, это животное,
А потом Бог сам дает указание, что еще нужно добавить кровью к мясу этого, чтобы получилась жертва. 12 стих. Если кто в благодарность приносит ее, то при жертве благодарности он должен принести пресные хлебы. Значит, во-первых, нужно принести пресные хлебы, так? Смешанные с елеем и пресные лепешки, помазанные елеем, и пшеничную муку, напитанную елеем, хлебы, смешанные с елеем. Заметьте себе, что все смешано с елеем. Потом разберемся, что это значит. Видите, все то, что нужно, чтобы принести Богу, чтобы просто сказать Богу, я благодарен, спасибо. Надо, 14 стих, 15 стих говорит о жертве, уже кровь. Это значит, овна и так далее. Но, в Новом Завете, Евреям 13, 15, которые мы читали с вами, написано, что мы будем непрестанно принести Богу жертву хвалы, плоды наших уст. В Новом Завете, давайте прочтем опять, вернемся туда, пожалуйста. Закладывайте Левит что-то, мы вернемся тоже в Левит попозже. Но сначала посмотрите, пожалуйста, Евреям. Так, 13-15. Очень серьезная проповедь. Вы должны слышать внимательно. Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы. То есть плод уст, прославляющее имя Его. Братья и сестры, и от нас Бог требует, чтобы мы принесли Ему жертву уст. Но, смотрите сюда, уже не лепешки, уже не хлеб пресный или не пресный, уже не елей, уже не овну. Но тут уже говорится о другом. Будем постоянно принести Ему жертвы хвалы, то есть чего? Плод уст. Вместо лепешки, вместо хлеба, пресные, не пресные, елея и так далее. Что теперь, какую жертву мы приносим сейчас? Плоды чего? Уст наших. Так просто. Но это не было бы так просто, если бы не было первое предложение. Это во стиха 15. Итак, будем чего? Дальше, что дальше? Будем чего? Через него. Итак, будем через него. Благодаря Ему. Благодаря кому? Иисусу. Итак, будем через него. Через Иисуса принести жертву хвалы. Плоды наших уст. Если бы не было Иисуса, видите, я сказал вам, что чтобы иметь доступ до неба, надо было овну или овцу, какую-то зарезать, и потом кровь пролить в Ветхом Завете. Жертву, потому что кровь открывает врата небесные для людей. Сейчас нам не надо это делать, но Библия говорит, зато нам не надо это делать только благодаря тому, что мы приходим через кого? Иисуса. Почему? Потому что Иисус уже однажды пролил свою кровь. А эта кровь дает нам доступ автоматически на небо. Чтобы постоянно, поэтому, следовательно, мы сможем сейчас постоянно принести Ему жертву уст. Потому что Библия говорит, что Он есть агнец, закланный за нас. Он есть агнец. Он есть овна, закланный за нас. Он есть овца, закланная за нас. То есть Иисус своей смертью раз и навсегда, братья, открыл дверь неба для всякого, кто хотел бы войти к Богу через него. Он положил свою жизнь и говорил, братья, друзья, вы свободны всем национальностям, всем странам, вы все свободны идти прямо к Богу.
Любое время, по-любому вопросу, атак есть благодарением. Любое время вы свободны. И для того, чтобы подкреплять это, ему надо было тоже кровь положить. Потому что без крови нет прощения грехов. И он пролил свою кровь раз и навсегда, чтобы открыть нам небо. Благодаря этой жертве Иисуса, нам сейчас не надо принести овцу и так далее. Однако, заметьте себе, жертву, которую мы приносим, плоды наших уст. Обычно, когда мы говорим о плодах наших уст, многие из вас вы думаете, что это только пение или прославление песня и так далее. Но это не только так. Да, это правильно с одной стороны. Плоды наших уст, слушайте внимательно, очень важно сейчас. Плоды наших уст, это да, и прославление. Допустим, это Бог. Так? Допустим, я поклоняющий, я верующий. Он, конечно, не Бог, вы, конечно, понимаете, конечно. Допустим, так? Допустим, я верующий. Пришел дать Богу, Бог требует от меня жертву плоды моих уст. Как мне это принести? Я хочу принести жертву уст, да? Он Бог, допустим. А я верующий. Жертвы наших уст. Я могу принести, во-первых, песни, прославление. Это будет жертва наших уст. Я могу принести, я могу прийти к Богу и петь. Oh, достоинте Господь, прия славу и честь и силу, ибо ты сотворил все, и по твоей воле существует и сотворено. То есть, это жертва моих уст, это было правильно. Но это не все. Есть с другой стороны. Мои уста могут делать две вещи. Не только петь. Кроме петь, что я еще могу делать своими устами? Говорить, правильно? Правильно. Я еще могу говорить своими устами. Поэтому, когда Бог говорит, что плод наших уст, Он не имеет в виду, как многие сейчас думают, Он не имеет в виду только пение Богу. Слышите меня? Он не имеет в виду только петь Богу. Он имеет в виду плоды наших уст. Пение, правильно, это с одной стороны. Прославление, хвалы, поклонение. Так? Но я могу тоже сами принести ему плод моих уст. Просто словами говоря ему. Каким образом? Допустим. Господь, я благодарю Тебя сегодня. Я не пою. Но я принесу плод уст. Я благодарю Тебя сегодня. За то, что Ты меня нашел. Аллилуйя. Я благодарю Тебя. Что Ты омил меня своей кровью. Дал мне доступ до трона. Слава Тебе, Господь. Я благодарю Тебя. Что Ты меня охраняешь. Ты меня питаешь, Господь. Исцеляешь мои недуги и болезни. Слава Тебе, Иисус. Аллилуйя. Я благодарю Тебя, что Ты делал то и другое. И так далее дальше. Я тоже приношу таким образом, чего? Жертву уст Богу. Но уже не пою словами. Видите, когда вы читаете это самое, псалмы, вы видите, и псалмы в песнях есть. Так? Вы слушаете меня, да? Когда вы читаете псалмы, вы видите, что люди иногда он поет. Но он не всегда поет. В основном, там он писает стихотворение. Ада, или как это называется? Ода. Стихотворение, ода и так далее. То есть словами принося жертвы уст Богу. И пением тоже можно. Аминь. Давайте посмотрим, пожалуйста, с вами Ефесянам, 5 главу 20 стих. Ефесянам 5:20. Нашли? Здесь Библия говорит, благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа. Благодаря всегда. Там написано, что мы будем принести ему жертвы хвалы непрестанно. Здесь написано, будем всегда принести жертву хвалы, а мы благодарить ему. Видите? Потому что сейчас мы имеем доступ в любое время к Богу. Потому что сейчас дверь не закрыта. В прошлом, в Ветхом Завете люди могли дать Богу благодарение только раз в году.
жертву принести ему. Но здесь сейчас может любое время подойти к Богу просто, не просто любое время, не просто каждый день, но Библия говорит, что мы делали это непрестанно. И здесь Библия говорит, что мы должны это делать всегда. Кто из вас рад, что он живет в Новом Завете? Кто рад? Что вам не надо искать овну или овцу, или лепешки. Даже у некоторых из вас денег даже не хватит, чтобы... Потому что надо найти деньги, чтобы все это закупать. Так? Но. Самое главное тут, обращайте внимание. И тут, Ефесянам 5:20, вы слушайте меня, написано, что, да, принести благодарение Богу, но во имя кого? Во имя Господа нашего Иисуса. То есть всякое благодарение принимается Богом, как тогда было через кровь, через овну или овцу, сейчас принимается через Иисуса Христа. Братья и сестры, вы уже выяснили, что жертву наших уст, это может быть наши песни и поклонение Ему, так? Это также может быть наши слова, выражающие Ему благодарности, или как чудесный Он. Так? Теперь, что должно быть присуще вашей жертве, хвали, чтобы она была благоугодна перед Богом? Многие из нас, потому что мы это не знаем, мы только приходим в церковь, мы просто поем, мы думаем, что Бог уже услышал все. Спасибо, аминь. Есть что-то, которое точно так же, как Бог тогда дал указание тогда. И сказал, чтобы я мог принять жертву вашей благодарности, принесите овну, принесите лепешки, принесите пресные хлебы и так далее, и так далее. Сейчас также, если мы хотим благодарить Господа эффективно, скажите эффективно. Если мы хотим благодарить Господа, принести Ему хвалы и поклоняться Ему эффективно, есть присущие принципы и элементы, которые нам надо включить. Давайте вернемся, да? И не только. Давайте вернемся Левитам. Откройте опять, еще раз Левит. Будьте любезны. Давайте посмотрим, что там нужно в Левите. Так, 14-15 стих. 7 глава, Левит 7, 14-15. Одно что-нибудь из всего приношения своего, пусть принесет он возношение Господу. Это принадлежит священнику, кропящему кровью мирной жертвы. Это значит, этот священник имеет право убить этого вовна или кропять кровь. Так, закалить. 5 стих. А 15 стих. Мясо, что есть овна, после убийства это овны, так? После мясо мирной жертвы благодарности должно съесть в день приношения ее, не должно оставлять от нее до утра. То есть речь идет в 14 и 15 стихе о субъекте жертвы, о овне или о животне, об агенце. Так? Тут тоже в Новом Завете поэтому написано, будем непрестанно принести жертву плоды наших уст через него. Сейчас первый элемент, который необходим, чтобы жертвы хвалы ваши могла быть принята Богом, это должно быть через Иисуса. Твое благодарение должно быть через Иисуса. Сейчас тут необходимо жертву, необходимо кровь, необходимо мясо, что есть агнец, а это есть кровь Иисуса. Он есть агнец Божий, закланный за нас. Да он открывает небо. Это первый элемент, первый принцип необходимый, чтобы что? Наша жертва хвалу могла быть принята Богом. Так? Окей. Второе. Давайте посмотрим 12 стих. Чему я это говорю? Когда ты приходишь к Богу, чтобы благодарить Господа, не просто говори во имя Иисуса, и не знать, что ты чего ты это говоришь. Аминь. Многие приходят сюда, мы поем Богу, мы делаем все, и они очень часто они слушают Иисус, Бог и так далее. Не знаю, к чему это все.
Ani просто принимает это как традиция. Но мы с вами должны иметь понимание. Когда мы имеем понимание, мы начинаем более серьезно относиться к вещам. Вы понимаете меня? То есть это было предписание Бога. Первый необходимый элемент жертвы, благодарение Богу, это нужно, это делать во имя Иисуса. Вообще, во-первых, когда ты приходишь к Богу, осознай, что благодаря Иисусу ты мог там стоять. Если бы не Иисус, никто из нас не мог бы стоять перед троном Божьим. Трон благодати. Это Он открывает дверь, трон благодати для нас. Вы слушаете меня? Теперь, какие еще элементы нужно иметь в твоей хвале? 12 стих. Левит 7, 12. Вы смотрите, да? Если кто в благодарность приносит ее, то при жертве благодарности он должен принести пресные хлебы. Это первое, что? Пресные хлебы. Что такое пресные хлебы? Нам уже не надо принести пресные хлебы, но пресные хлебы обозначают что-то. Хлеб это что-то белое. Пресные это вообще без постороннее что-то, без добавок. Молодец. Без добавок. Пресные хлебы здесь обозначает чистота. Пишите себя, если вы пишете. Когда ты благодаришь Господа, когда ты поклоняешься Господу, ты, конечно, приходишь во имя Иисуса, но во-вторых, твои руки и твое сердце должны быть чисто перед Богом. Чистота, holiness, purity. Твоя хвала должна быть в чистоте. Если даже ты знаешь, что ты согрешил сегодня утром, допустим, и ты приходишь в церковь, говоришь, я пойду в церковь, все пойдет, настроение, эта атмосфера изменит, все пройдет. И ты, допустим, украл в ветеринарном магазине что-то, а потом пришел в церковь. О, Господь, слава тебе, а потом ты думаешь, что Бог уже принял твою... Прыгай и удар головой вниз, если хочешь. Все равно твоя жертва никуда не прошла. Потому что у тебя грязные руки. Но если ты придешь к Богу, даже если ты загрешил. Но Библия говорит, первое послание Иоанна, 1 стих, 8 и 9 стих. Если мы говорим, что у нас нет греха, то мы что? Обманываем себя. Но если же мы будем исповедовать наши грехи, то Он верен и праведен простит нам наши беззакония. Слушайте меня. Так что, братья и сестры, смотрите сюда. Когда вы хотите благодарить Господа за что-то, или петь Ему хвалу, если вы чувствуете согрешение совести, или осуждение какое-то, сначала, Господь, я благодарю Тебя, я каюсь в этих грехах, всякой нечистоте, я каюсь, я исповедую Тебя, все Тебе. И пускай Твоя кровь меня очищает еще раз сейчас. Я благодарю Тебя, что Ты сказал, если я буду исповедовать мои грехи, что Ты праведный и верный простит меня. Я благодарю Тебя. А потом продолжай отсюда, принеси Ему хвалу. Продолжай отсюда. Братья, если ты видишь, что совесть осуждает тебя, и ты начинаешь благодарить Господу молитвой, сначала исповедуй. Потому что жертвы хвалы должны быть не только через кровь Иисуса, но через чего? Чистоту также. Это есть пресный хлеб. Давайте посмотрим дальше, 12 стих там. Что третий идет? Что еще должно там быть? Давайте посмотрим. Елеи. Во всем есть елеи. Даже в хлебе должна быть елеем. Лепешки должна быть елеем. Все должна быть елеем. Пшеница, мука должна быть елеем. Почему? Потому что всякий вид благодарения Богу или хвалы Богу, всякая жертва Богу должна быть в духе. Но в Ветхом Завете, посмотрите, все Ветхий Завет, всякий раз, когда Бог говорит о елее, помазание елее, это имеется в Дух Святой.
Твое поклонение Богу, твоя благодарность Богу должна быть в Духе Святом. Потому что написано от Евангелия от Иоанна 4 глава 23-24 стих. Что написано? Ибо на таких поклонников ищет себя Бог, которые будут поклоняться Ему в Духе истины. Твое поклонение, дорогой, твое прославление, твое благодарение Богу должно быть в Духе истины. Поэтому весь здесь там. Даже когда Бог сам приписал им, что нужно для хвалы, жертвы хвалы, Он сказал им, весь здесь должно быть елей. Ты должен это делать в Духе. Поэтому мне жалко, братья, слушайте сюда, мне жалко тем, которые приходят в церковь. Мы все прыгаем, мы всем сердцем прославляем Бога, а они стоят, как будто им все равно. Дух Святой. Вообще их сердца там нет. Вы слышите меня? Их сердца нет там. Они равнодушны. Плоти прославляют Бога. Никакую вещь делана с плоти не может угодить Богу. Потому что Библия говорит, что живущие в плоти Бога угодить не могут. Написано в Римлянам 8 глава 11 стих. Живущие в плоти Бога угодить не могут. Но не вы слышите меня? Если ты хочешь прославить Господа, прославь Его в Духе. Аллилуйя. Если ты хочешь поклоняться, делай это всем сердцем своим, всей душою, всей крепостью. Не делай ничего в плоти. Аллилуйя. Если стоит благодарить Богу, то делай это хорошо. Если стоит прославлять Бога, то делай это максимально хорошо. Не будь равнодушным Богу. Аллилуйя. Без Него у тебя ничего нет. Без Него ты ноль. Духе. Ибо таких поклонников, только таких, а каких, которые в Духе. Насколько это важно, что Бог даже в Ветхом Завете, даже в хлебе должна быть маслом, а быть елеем. Лепешки должны быть елеем. Все должно быть елеем. Все, что ты делаешь для Бога, делай от всего сердца. Пускай это будет в Духе Святом. Таких ищет Бог. Потому что они не везде есть. Поэтому ему надо было искать их. Он ищет. Я сказал утром, что не жалко тем людям, которые мы прыгаем, мы кричим, мы молимся Богу, а они смотрят на нас как зрители. Как зрители. Серьезно? Я сказал, хорошо, вы смотрите как зритель. Бог мне это сказал. Он говорил, вы будете и зрителями, когда вы будете зрителями, когда они будут получать благословение. Но я не хочу быть зрителем благословения других. Я хочу быть участником благословения. Если люди приносят Богу жертву, и ты зритель, подожди. Они будут получать, и ты будешь только свидетельствовать все, ты только будешь, почему не я? Почему не ты поймешь? Если ты в церкви, что касается Бога, делай максимально от сердца. Всего себе отдай Богу. Тогда Он всего себя отдаст тебе. Не будь зрителем в Божьем доме. Если ты будешь зрителем только когда другие славят и прославляют, ты будешь зрителем также, когда они получают. Твое прославление поэтому должно быть в Духе. Я уже сказал 3 вещи, или 3 вещи. Во-первых, нужно через твое прославление, твое жертва хвалы и благодарения должна быть через Иисуса. Во-вторых, чистота должна быть. Твое благодарение, поклонение Богу должно быть в чистоте. И третье, твое благодарение, жертва хвалы должна быть что? В Духе Святом. Делай это от своего сердца. Дух Святой это твое сердце, это то, что соответствует Духом Святым, не твоя плоть. Бог не принимает то, что идет от плоти. Вы поняли это? Аминь. И вы заметили следующее, 4, что надо. Заметили, что там вы встретили там в основном лепешки, везде. Так? Лепешки это то, что делает вкусное что-то, сладкое. Но это не просто то, что имеется в виду здесь. Лепешки, слушайте, братья.
Лепешки здесь обозначает, слушайте меня, лепешки здесь обозначает четвертую вещь, которую я объяснил. Ты должен принести твою жертву благодарения и хвалы с радостью, gladness, радостью. Когда ты приносишь Богу жертву хвалы, и ты такой, слава тебе. Такой грустный, как будто... Нет, жертва хвалы должна быть с чем? Радостью. Ты сказал, но меня только, как я могу радоваться? Беда случилась со мной, беда. Горе. Но что должно уступать? Эмоция, горе или Слово Божье должны уступать? Горе должно уступать Слову Божьему. Потому что Иаков, что написано в Иакове, 1 главе 2 стих. Принимайте с великой радостью, братья мои, когда падаете в различные искушения и испытания. Когда падаешь в различные испытания, не надо плакать, братья. Во Христе Иисусе ты не плачешь, когда горе случается. Ты принимаешь великую, притом, не просто обыкновенную радостью. Серьезно? Не с обыкновенной радостью. Написано великой. Я слышал, что наши ребята, военные служащие, наши ребята притесняют. Кого-то унизили в должности и так далее, потому что они служат Богу. Я сказал, те, которые притесняют их сегодня, будут благодарить их завтра. Я говорю, это и пророчество, это во имя Иисуса. Но для этого нужно, чтобы в сегодняшнем состоянии вы приняли это с великою радостью, когда впадаете в различные искушения. Бабури кати, калабото, кабаба литента каланта. Ibeke kalabosi ketente. Kalabohosi ke talaboko tababa la kati katata. Kalobati ke galabo katala katate kalada. Ubaru kutu kate karanto shinte. Ibota gawari gasfon. Iba в радости, haha, botike terele baba. Весвобождается моя сила. Радости высвобождается моя способность. Радости я посвящаю своего народа. Я не Бог грусти, говорит Господь. Я не Бог немощи, говорит Господь. Я Бог силы, я Бог жизни. Радость в Духе Святом открывает источник моей силы, чтобы течь в Духе. Ты должен быть в радости. Дух приносит освобождение. Дух принесет избавление. Но Дух живет в радости. Чтобы ты получить свое избавление, чтобы ты получить свое освобождение, будь в Духе. А Дух не бывает в грусти. Дух не бывает в немощи. Дух только в радости. Прославляй меня в радости. И твое освобождение придет. И твое избавление скоро наступит. Когда ты, кутунта, клиенты, и ребохо, бабасикетендея, когда ты, боборуко тонто, когда ты будешь возвещать мое имя, когда ты будешь на горе возвещать имя мое, когда ты будешь провозглашать мою правоту, когда ты будешь говорить благодарности мне в радости, освободится моя сила в духе. Аллилуйя. Дайте Богу славу. Hallelujah. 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 Я получил сам откровение. Серьезно. Оказывается, что Дух Божий не живет в грусти. На самом деле должна быть да. Серьезно. Дух Божий живет в радости. И чтобы Дух мог тебя принести освобождение и свободу, надо, чтобы ты находился в состоянии радости. Я понял. Поэтому надо с великой радостью принимать, когда падаешь в различные искушения. Да, теперь я понял. Раньше я просто послушался, радовался, нужно радоваться. А теперь я уже понял, там есть тайна. Слава тебе, Дух Святой. Слава тебе, Господь. Аллилуйя. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ilababobosi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Slava тебе, Господь. Hallelujah. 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 Moja žrtva. Hvala. Должна быть 4 элементами. Первое — через Иисуса. Второе — чистота. Третье — Дух Святом. Четвертое — с радости. Радость в душе моя. Аллилуйя. Давайте вернемся, пожалуйста, к Евреям 13 главу. Евреям 13. 13 глава, 16 стих. Вернее, 15-16 еще раз. 15-16. Так? Итак, будем, скажи будем. Я буду. Лично я буду. Будем через него. Когда говорится через него, вы уже поняли, да, почему через него? Будем через него непрестанно. И когда непрестанно, теперь вы уже тоже понимаете, что это имеется в виду. Потому что раньше только раз в году в Ветхом Завете. Потому что надо было принести жертву. А сейчас уже постоянно, потому что дверь постоянно уже открыта сейчас перед троном благодати, правильно? Поэтому постоянно, непрестанно. Так, будет непрестанно приносить Богу жертву хвалы. Что такое жертва хвалы, мы тоже уже поняли, да? Чем она должна быть, чтобы была эффективна? То есть плод уст, прославляющих имя Его. Что такое плод уст? Мы уже плоды уст мы тоже поняли, правда? Теперь 16 стих. Тут великое откровение в 16 стихе. Вам, если вы даже спешите, вам надо это слышать. Потому что тут освободит вас полностью. То, что в 16 стихе. Не забывайте также, так, когда вы приносите жертву хвалы, Библия говорит, что есть еще также. Если есть слово также, значит они вместе. Значит, они должны быть сделаны вместе. Так? Итак, не забывайте также благотворения и общительности. Ибо таковые жертвы благоугодны Богу. Не забудьте также, не забывайте, общительности и благотворение. Ибо эти есть чего? Благоугодную жертву Господу. Если ты хочешь, чтобы твою жертву была совершенной, была совершена перед Богом, ты должен это делать, ты должен добавить к этому. Вы хотите, чтобы ваше благодарение, жертву хвалы, была полной. Добавьте к этому, к ней еще даяние, благотворение, творите благо. Добавьте к этому благотворение и общительность. Почему это необходимо? Я вам объясню. Потому что настоящий поклонник и прославляющий, слушайте сюда, настоящий поклонник тоже есть даятель. Вы не можете, если кто-то говорит, что он прославляющий или он поклонник, и он не умеет давать людям, благословлять, но быть щедрым. Он не умеет быть щедрым, что он обманывает вас, он обманывает себя. Я вам докажу. Не только потому, что написано, я вам докажу. Потому что поклонник это тот, кто поклоняется Богу, кто отдает Богу хвалы духе. Потому что поклонников, которые Бог ищет, это только те, которые поклоняются в духе. Настоящий поклонник делает это в духе, правда? Ты не можешь быть щедрым, потому что когда ты прославляешь Господа, поклоняешься Ему, ты даешь Ему что-то, правильно? Ты не можешь быть щедрым в духе своем к Богу и не быть щедрым к человеку. Если твой дух щедрый, ты автоматически щедрый человек. Потому что твой дух есть ты. Кто-нибудь понял меня сегодня? Ты не можешь быть настоящим поклонником и не быть
хорошим даятелем. Ты будешь щедрым человеком, потому что ты щедрый к Богу, ты будешь щедрый к человеку. Это железный факт. Это просто установленный факт. Братья и сестры, в этом месяце мы даем Богу благодарение, правда? И хвале, благодарение и так далее. Братья, Бог не остановил однажды и говорит, открой римлянам, евреям 13. Я считал это, наверное, уже 100 раз, может, 1000 раз за свою жизнь. Я никогда не видел эти факты. Бог говорит, иди скажи им эти факты. Пускай они добавят благодарение и хвали и прославление Богу еще щедрости. Пускай скажи им, что если они хотят получить полное благословение, жертвы хвали, благодарение, которое они делают в этом месяце, пускай они начинают благословить друг друга, финансами и вещами, и материально, пускай они станут даятелями. Поэтому, братья и сестры, благодаря Богу, параллельно, то есть отдавая Богу, параллельно отдавая людям. Вы слушаете меня? Но тут написано еще что? Общительность. Причем тут общительность? А очень просто. Я опять вам докажу, почему общительность необходима также, если ты искренний поклонник. Потому что общительность – это свойство души. Если ты щедрый в духе, если ты щедрый человек, который прославляет Бога, мы сказали, что он живет в духе. А в духе нет грусти, там радости. Если ты человек, который поклоняется Богу в духе, ты радостный человек. Ты не можешь быть радостным человеком и не быть общительным человеком. Я тебе это гарантирую. Ты не можешь быть замкнутым. Ты будешь жизнерадостным. Ты будешь поднимать других, которые в депрессии. Ты будешь, давать жизнь другим, потому что ты живешь в духе. А в духе есть жизнь Божья. Жизнь Божья будет из тебя зоя, будет из тебя проистекать другим. Когда жизнь Божья приходит через тебя к другим, это только через общительность. Поэтому Бог говорит, он говорит, что через, кроме жертвы хвалы, не забудь, он повелевает нам. Он говорит, во имя Иисуса, не забудь также эти двух. Потому что они присущи. Один не может быть без другого. Не забудь общительность. Еще и щедрость. И теперь смотрите все сюда. Еще один факт. Я вам дам другое откровение. 3 вещи названы там. Это потому что ты человек. Ты трехличностный человек. Братья и сестры, слушайте. В духе, это и дух, душа и тело. В духе ты отдаешь Богу хвали и благодарение. Жертву хвали. Приносишь Богу. В душе ты даешь общительность людям. Ты поднимаешь их на ноги. Улучшаешь их настроение. Это душе, свойство души. И в теле ты даешь им материальное и финансовое благословение. Это дух, душа и тело. Дай Богу славу. Аллилуйя. Если твой дух погружен во что-то, в истине, в Боге, как же это не повлияет на твою душу? Как же это не повлияет на твою жизнь, физическую жизнь? Поэтому Бог говорит, Он научил нас, как принести Богу благодарение правильно. Но Он говорит, не забудьте также. Ты не можешь быть искренним поклонником, если ты не искренний даятель. Будьте щедрыми с друг другом. Если ты христианин, поклоняющий Господу воистине в духе, ты не сможешь быть равнодушным к твоей сестре или твоему брату, который нищий, даже куртки, пальто, нищего одет зима. Если ты с Богом, ты поклоняешься Ему в духе, обязательно ты будешь иметь сострадание к этому, и ты будешь давать. Так что в этом месяце, сегодня 15, я, учил о прославлении. Я вам не говорил об этом раньше. Но Бог мне сказал, и ты сказал вам об этом. Чтобы ваше благословение могло быть полное. Начните давать людям не только материальные вещи. Это обязательно. Или деньги. Но кроме этого, пускай через тебя Бог поднимает людей, которые в угнетении, в депрессии. Пускай твоя жизнь загорает их.
Пускай жизнь Божья простекает через тебя. Ты видишь кого-то в унынии, неинтересный вид такой. Подойди к нему. Говори хорошее слово. Благодари Господа вместе с ним. Жизнь Божья пройдет к ним. Общительность твоя восстановит их. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Только еще одно место Писания мы закончим. Филиппийцам 4. Филиппийцам 4. Филиппийцам 4:18. Филиппийцам 4:18. Послушайте внимательно. Вы тут? 4:18. Я, Павел говорит, слушайте, я получил все и избыточествую, я доволен, получив от Епафродита, посланное вами, как благовонное курение, жертву приятную, благоугодную Богу. Видите, тут речь идет, Павел говорит о том, что он получил, материальное благословение. Речь идет здесь именно о том, что он говорит, я получил все. Это может включить в себя любовь от вас. Я получил от вас любовь. Я получил от вас теплоту. Но кроме этого, я еще получил через то, что вы послали через Епафродита. Это значит что-то материальное обязательно, правда? Значит, и он называет это, то, что он получил, может любовь, может материальное благословение. Вы знаете, он говорит, что именно эта жертва, не только жертва уст, такая жертва уст, плюс эта жертва, именно оно благоугодное, и благоприятное и угодное Богу. Тоже написано об этом Евреям 13:16, что именно такую жертву, жертву наших уст, общительность и благотворительность благоугодны Богу. Там написано в Евреям. Братья, если мы называем себя поклонниками Бога, слушайте меня, не забудьте о нужде человека тоже. Подними кого-то, Бог будет использовать другого, чтобы тебя поднимать. Когда ты будешь в униженном состоянии. Дай кому-то благословение. Благослови деньгами кому-то. Когда у тебя будет нужда, Бог пошлет другого, чтобы тебя благословить. Сей любовь в жизни кого-то. Бог посеет любовь в твою жизнь через других. Бог знает, что Он делает. Почему это необходимо? Чтобы жертву уст была плюс общительности и благотворительности. Потому что, слушайте сюда. Слушайте меня. Потому что когда ты даешь Богу жертву уст, Бог очень обязательно тебя благословит. Он может тебя благословить духовно, без человека. Бог тебя не сможет благословить материально, без человека. Заметьте, что я сказал. Бог тебя не сможет благословить материально без человека. Поэтому ты должен сеять других других людей. Бог тебя не сможет благословить материально без человека, потому что Он тебя не пошлет с неба деньги. Он не он не фальшивомонетчик. Он не может фабриковать себе там доллары, а из неба послать туда. Инфляция будет здесь. Он не так. Он не сторонник такой экономики. Он всегда будет использовать человека, чтобы тебе дать доллары. Слушайте меня. А если ты не будешь прежде сеять в жизни кого-то тогда он будет использовать. Скажи. Поэтому твоя жертва хвалы должна быть и плюс благотворительности и общительности. Давайте все станем. Аллилуйя. Давайте будем благодарить Господа. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты спас меня. Я благодарю Тебя за Твою благодарность, за жертву хвалы, за откровение, которое Ты мне дал, принести Тебе благодарение, благоугодную Тебе. Я благодарю Тебя, Господь, за мою жизнь. Я благодарю Тебя, Господь, за эту церковь. Я благодарю Тебя за мою семью. Благодари, Господа, за Твое спасение. Благодари, Господа, за кровь Иисуса. Благодари Его за Иисуса, который Тебе дал доступ к небу. Доступ к небу. Благодари Его за кровь Иисуса. Благодари.
Благодаря Его за общительность. Благодари Его за благотворение. Благодари Его. Благодари Господа за то, что Он есть Бог вознаграждающий. Он вознаградит тебя. Он тебе отдаст во время твоей нужды. Благодари Господа, что Он принимает твою хвалу. Благодари Господа. Аллилуйя. Что Он принимает твою жертву. Благодари Его. Благодари Его. Благодари Его, братья. Благодари, возвещай Ему славу за все то, что Он делает в твоей жизни. Открой свои уста. Говори: Господь, я благодарю Тебя. За духовные пищи я благодарю. За физические пищи я благодарю Тебя. За материальное благословение. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Благодарите Господа. Скажите: Господь, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, Господь. Я славлю Тебя. Ты прекрасный для меня. О, Ты чудный, Иисус. Слава Тебе за Твои чудеса. Слава Тебе за Твои чудеса и знамения. Я благодарю Тебя, Господь. Благодарите Его от всего сердца за все то, что Он вам дал. За все то, что Он вам дал. За друзей хороших. За хорошие товарищи. За хорошую церковь. Благодари Господа. Благодари Господа за хорошее благословение материальное.